Да и разве все равно спросили уже про Януковича и зашел вопрос и вот тут как раз сейчас показывали опять про Межигорье, что оказывается до сих пор Межигорье числится за Януковичем, за его э, двумя фирмами и за ним одна украинская фирма, вторая фирма какая-то швейцарская, но ну, тоже их и Межигорье все равно его. И помните там страусы, э, за которыми он заботился. Так короче, ребята со страусами все нормально. Мой любимый производитель, я же не могу не, без того, что вам не посоветовать. Филе страуса с червоной квасолой Я очень вам рекомендую. Ограниченная серия, ребята. Но вы понимаете, что зубожиння в Украине, оно достигло уже таких масштабов, что просто невозможно. Филе страуса приходится заказывать заранее. То есть сейчас идет у производителя регистрация, по сути, сейчас еще нет продажи. Это мне по блату прислали, вы же понимаете, но без этого никак. Мне прислали, я, но еще не пробовал. Не буду врать, попробую, потом вам скажу, как на вкус, но я думаю, как всегда, замечательно. И сейчас, если вы зайдете на сайт Здорово ТМ и напишите, что вы от Вата Шоу, вы еще получите бонус к этому. Пишите, Вата Шоу или Андрей Полтава. Так что, ребята, филе Страуса, очень Страус, которого поддерживал Янукович, все, ребята. Так что вот такие вот дела. Поэтому заходим. Ссылочка. Ну, ссылочки нету, но вы помните. Здорово. Торговая марка здорово. Напоминаю. Вот так выглядит. Листик вот такой ищем. Вот, пожалуйста. Заходим. Находим там это филе, там записи. Скидка еще на него сейчас идет. На вот эту, с, с фасолькой. Блин, не надо попробовать. Но сейчас не буду. Так что такие дела. Где-то где заплакал Виктор. <с> Витя, не плачь. Все нормально. Я, это была шутка. Это была шутка. Ты приезжай. С, э, страусы твои на месте. Твои никто не пострадал. Это, это все было. Остановитесь, пишут. Витя, все, это было... Я понимаю, что это прямо серпом по шее. Но... Возвращайся, там клетка рядом с траусами тебе уже приготовлена. Давно ждем нашего легитимного. Так что вот такое вот. Здоровенький был. И вам не хворать. Как обстакановка, шеф? Нормально все. Молодцы. Все, бурячки посажены. москали закопаны на удобрение. Все порядок. Ой, ну какие же вы недружелюбные. Как мы с вами и мечтали. Какие же вы недружелюбные. Сколько а что, а... тысяч... Не, ну ты прямо, ну ты представь, если бы фашист вот, во Второй мировой войне такой говорит советскому человеку, какие вы недружелюбные, мало мы вас жгли в концлагерях. Дружелюбие надо заслужить, но ну, разве ну, вам не кажется, что это так должно быть как-то? Толя, ли это Шария хоть смотрите? Это кто такой? Ни один слушатель не сказал, кто такой. Не, ну знаю я, знаю Шария, конечно. Ну, просто я, я не вижу смысла слушать, переслушивать через Шарья российское телевидение. Вот это что? Вы фанат Шария, да, судя по всему? Ну, я подписан, я его с самого начала смотрю. Это с того момента, да, как, он начал, педофи... как он педофилией занимался или когда? С какого-то самого начала. А когда он на Ютубе канал открыл свой? Mm. Ну как раз. это й год, когда это, началось все это. Возня все это. Возня. Ну, Выкрайно вот настроились против России, да? Да, да. Не, а мочить вас надо. Мы вас породили, мы вас и вернем. В исконные ваши болота, я считаю. Больше же некому. Как бы а, брату... а почему ненависти Это что, столько у тебя? О, ну, ты, так я... уб... Убито 11 тысяч украинцев. Это на... мои друзья, знакомые, знакомые моих знакомых. Осталась Но... куча детей без родителей. Как вы считаете, это надо просто забыть и простить, или как? Шеф, ну, с обеих же сторон. В смысле? Ну так мы же за своей земле. Вы не сравниваете. Оккупантов, убийц, наемников, которые пришли на чужую землю убивать украинцев. И украинских героев, которые защищают свою землю. Вы, ну, вы, понимаете же разницу хоть чуть-чуть? Ваших же никто не считает, а у нас же это генофонд наций погибает. Поэтому вот так. То есть, по-мирному думаешь, никак мы не договоримся в этой жизни? Не, ну если вы станете на колени. Возле границы выстроитесь, будете там молиться, вернете Крым, вернете Донбасс, восстановите все там, вернете этих 11 тысяч убитых людей, да уже даже больше там, вернете их семьям, ну тогда можно начинать говорить. И то б не сразу, я бы так, знаете, там, там будешь, через время какое-то. Вот. Все понятно, что? Не дружелюбный ты какой-то? Ну, как заслужили вы, что, что сделаешь с этим? Недружелюбные. А скотинились совсем что вы, да. Облобились совсем. Ну, не, но ну, как вы хотели, скажите. Вы не согласны с моими доводами? Нет. А что я не так говорю? Вы считаете, что нужно это все простить? не только... Все, все ваше вранье, все вашу подлость. Которую вы совершили. Я считаю, вы должны за это ответить. И санкции это мало, как бы... Лев, ну вот так вот, шари же реально мастер скрывает всем. Вот, ну, положа руку на сердце. Так что он, он, он уже... Он уже доказал... Путь, поговоря не, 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 будет, так, я, я понял. Так что он уже доказал, что 11 тысяч украинцев это правильно убили, да? Или как? В, в чем там его... Не, ну 11 тысяч украинцев, а ты... На Донбассе считаешь их украинцами. Это, конечно, да, это с, с нашими украинцами, нашими гражданами, конечно. Друг друга это не понял. Не, вот там. Не, подожди, на Дон... ты имеешь в виду бля, тех, которые бля, ваши понаехали? Буряты там какие-то. блядь. Ну, ты имеешь в виду бурятов ваших, у тех и кадыровцев там, кого ты имеешь в виду? Да я имею... на, на Донбассе. Я... Или российских я... этих военных, переодетых ваших, как всегда. Ну, чё, ну, чё, ну, слушай, я... что вы ссыте? Подожди, что вы сыте нормально воевать? Ну, там, с шевронами, ну, что в Крыму не так, как вы там придурялись? Ой, зеленые человечки. Что вы сыте? Или стыдно украинцы. ну, в смысле, российские надевать опознавательные знаки? В чем проблема? Ну, шеф, я это, если честно, наверное, никогда не буду в Крыму. Да, понятно. Но... Я думаю, 99,9% Население России не будет в Крыму никогда. Платить будут все, и платите вы, конечно, за Крым. Каждый из вас заплатил уже за это время нормально денег. Слушай, кстати, вот все говорят, вот, у вас методичка по методичке работаете или что? Нет, все они факт. Нет ты смотри, понимаешь, все, смотри, все тебе заходят аля дважды 24 дважды два Ты говоришь, ничего себе вышел по методичке работаете? ну, конечно, ну, потому что это э, константа, истина. Поэтому мы ее повторяем, как ты хотел. Если бы отличалось, здесь заходили, то это было бы шизофрения. Если бы говорил один дважды два три, один дважды два пять, понимаешь, что да, можно великий, было бы сказать. А, вам, а вам, как всегда, россиянам, под пивасик, под шашлык решили любви у украинцев спросить, да? Убивать украинцев 300 лет. Что, что, девушка? Да не злись ты. Она беременная, нельзя ей злиться, шеф. Так а что она ругается? Это ж все негативы Мо... идешь, она... держишь. Зачем? Москалем, короче, беременна. Ничего. Ничего страшного. Путину а нужны новые солдаты. Все правильно. 29 Баб... апреля над Рейхстагом флаг подняли, когда шеф. Вы серьезно? Вы деревянный вот этот, который, да, вы? Я, я видел, слушай, построили деревянный деревянные и берут его каждый. Вы хоть в рот не берите, этот рейстаг, ребята, но вы в самом деле. Девушка не брала ваш русский рейстаг на 30 мая или какой там у вас? Я да, там вроде мусульманин, говорит, какой-то. Где? В, в рейстаге? Что-то у вас все перепуталось в голове. Да, у нас же многонациональная война-то была. Я Во имею против фашизма-то. Серьезно? Многонациональная, а кто с кем там? Что я уже не помню, честно говоря. Вы, вы лучше скажите, где дед ваш воевал? Или прадед? И, и, кстати, вас не напрягает то, что ваша жена курит, как бы, ну, я не знаю, девушка, или кто она вам курит во время беременности? То есть это нормально. Это вырастет такой хороший москаль родиться, да? Уже сразу можно будет ему заказывать там, знаете, как там собираем ребенку там на то, на то, дайте денег. Я, и пиваса наш буханула. Ребенок же уже, вы хоть похмелиться ему дадите, когда он родится? Бо он же с бодуном родится сразу. Я тебе пососать, да? У вас, у вас нету того, что пососать дают. У меня, я могу вам дать. Вы зря. Пописать, в рот. Какая разница? Девушка, ну зря, вы это все, аура, Пописать. вам нельзя. Вы же чистый, вы, вы же женщина. Ну, плод вас, это новая жизнь, это должно быть прекрасно. Что это пососать? Пописать, ну. значит, это... Как-то вы в самом деле, я не знаю. Что вот так ватники так и рождаются. Вальчика. А, кстати, у, у всех рождаются, знаете, говорят, в рубашке, у вас ватнички маленьком таком. Это правда или нет? Не, ну мы вышиванки сначала хотели праздник устроить. Ну, вышить хотели самую большую вышиванку, подяковать хотели. Или, или, подождите, или я не понял, или это ты, вы... А потом ты... тоже братья блядь, этим занимаются. Подожди, так это ну, ты ее сейчас праздник. ей вдул? Вдул, и ты решил, что она уже беременна или что? И вы решили это отпраздновать? А я тут уже это... Нет, так, ребята, сразу, но ну, ничего. Нет, это еще не факт. Шеф, ты хоть дяковал сегодня? Кому? Ну, кому-нибудь, не, не дяковал. Я, да, дяковал нашим воинам, что э, дали люлею там свинок собакам дякова, на дякова. Донбассе. Да, и там щит э, 12 двухсотых ваших ческики там. Звучайно дяковал. Все понятно. Ну что, за Евросоюз давайте хоть выпьем. Давайте. Ну у меня, я разве что с очком могу вас поддержать. У меня... За Евросоюз, за... Другого такого. За вас. Да давайте, что мы будем? Давайте за смерть Рашки, смерть Путину. Не я рад, что вы выпили со мной. Да нет, давай о хорошем. Зачем о плохом? Так хорошо, а что это хорошее. Он 40 ну, миллионов давай, украинцев давай, меня давай, поддержат. Давай будем пить за смерть. Да, допустим, Тебе будет приятно говорить, давай за тебя выпьем, за смерть твою выпьем. Это что такое-то? Почему такое вещь? Не, ]ний? ну так, я ж хороший человек, а то хуйло. Вы не, ну что вы, вы сравниваете? Ну, не, на ну, самом деле, то ж, то ж хуйло. Да, что мне ж... кажется, тебе тебя ремешочком надо отступить. отступить. Что-то вас тянет на ролевые игры какие-то постоянно. В, ваша девушка вас не, не удовлетворяет в этом плане или как? отшлепаем. <свят> что девушка, он что-то о мужиках задумывается. У вас вот это сейчас беременность, и он там на работе не, не с мужиками. Жопки там им не бьет ремешочком. <свят> <свят> ну, только хули... кто хулиганит. <свят> или, или этой кожаной плеткой какой-то там тоже. Шо, блядь, а, блядь. ребята, блядь. вообще. По, по спинке-то прошелся. Блядь. Не, вообще интересно интересно будь наблюдать... Я подвыбил, блядь. Интересно наблюдать свиноруса в естественной среде. Вот как зарождается свинорусская жизнь новая. Вот под пивас, с сигареткой. Вот, потом, потом рождается этот э, ребенок новый тоже. Путин. Путин будет целовать животик вашего ребенка или как там? Есть такая уже... Наверное, не увидим. Что... Или, или, нанятый человек из администрации приезжает его целовать. Как Мы там? быстрее тебя увидим. Чем что, Мы быстрее, говорю, к тебе в гости приедем, чем Путина увидим. Серьезно? Так, блин, подождите, а вы в каком виде приедете? Ну, как туристы. Не, если в виде тушенки, то милости просим. Видите, у нас, кстати, не хотите филе страуса мы едим? Ну, молодцы, вкусно. Ск у вас есть такое? Да, у нас страусильная ферма здесь 4 есть. Это из страуса шашлык. Я, кстати, вот страусиная ферма есть, я так и ни разу не ездил туда. Там яйца продают, их небольшие. Так Но откуда это, вы там... знаете про яйца, если вы там не были ни разу. Кафе. Ну, рассказываю знакомые. рассказываю. Она рядышком здесь за, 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 за читой сразу. 40 минут, езду, там 30 минут. И все. У нас все рядом, у нас за час можно весь город наш объехать. Да сколько той России там? Вот а так плюнул. Вот и вся Россия. Не, да Люди... Украина это поля, леса. Расстояние у вас болото и мерзлота. Что там, ни хрена же нет. нет шо, у нас тоже лесов, рек, пресс, озер Очень много. Ребан... А, а как это? Как откуда вы? Как ваш этот Махосранск? На Байкале, город. Чита. чита! Так какая чита? Это ж. Э, разве подожди, а Чита Кто там жил раньше? Это ж какое? Да. Татарстан, что ли? Кто? Где это Чита? Да нет, это где озеро Байкал, Иркутск, Улан-Удэ, Так это китайская территория, ребята, что вы себе думаете? Что-то вы на китайцев не сильно похожи. Я надеюсь, там хоть внутри инс... китаец уже новые или нет? Они же выселяют вас оттуда, все, какая это Чита? Фантазер. Вот ты у мамки фантазер все равно. Ну как это, ну смотри, ну даже ты, ты название тут читал Дом Домна, что это такое? Да, ну, ладно, записывать. Шеф вольнал, а смотришь Женьку-то? Да, да, иногда бывает, конечно, чего же нет. Друг мой, если что. Кореш твой? А как это вы с ним скарифаниться успели? Да, мы давно уже с ним. Показать тебе его? Да что я его не видел, бородатый как я, да и все, что там. барабаны это показать тебе мои? Ты еще и барабане что ли? У нас группа своя здесь. Подрабатываете на свадьбах или на похоронах? Ну, готовимся, если бизнес загнется. О, то... вы уже правильно, в правильном. Вы смотри, вам надо сейчас играть марш Мендельсона уже не вариант. Вам уже там будет все равно хаотические вот эти связи половые. Вам. Ну, может, ну, пока это, свадьбы, не подожди, свадьбы не вариант вам надо будет много хоронить. Поэтому то пам пам пам, -пам. Запоминай. тан та да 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 хуйло И все, вот это будет идеально вообще. Тогда будем обязательно играть. Ну не ругайтесь. Ну что как свиденыши, ребята? Не ругайтесь. Так а что я тут сругал, сейчас ругался? Перестань. Ну, хуйло? ребята, хуйло это не ругательство, это... сидит. Ну, ну подождите, но ну человек вошел, историческая личность, понимаете, был э, там Ясно Солнышко, Гр, Иван Грозный, это Володя Хуйло, ну что, ну уже ж, ну как бы все, записали в аналы истории прямо его, вот так прямо в дырочку в самую записали его, в аналы в эти. <связываю> Ой, а... <связываю> ну громко сильно, ребята, ну зачем же ж вы. Паста, кстати, тоже с Украины. Так а все, наверное, певцы нормальные у вас в Украине? Кто у вас там есть? Все в России живут, но Правильно, радует. правильно. Это жили, пока вас жили, пока вас было бабло. Сейчас все сваливают от вас. Шеф, ну так вот посмеялись, а вот так по серьезному если поговорить, ты реально это смотрите на вещи или как бы сквозь. А, а где я тут смеялся? Где вам показалось, что я вам показалось, что я шучу про 11 тысяч убитых украинцев? Вы считаете это смешно? шеф, ну это можно было избежать. Да, можно было избежать, если вы не выбирали диктатора постоянно одного и того же, как бы занимались своими внутренними делами, там дорогу какую-то построили <связывая> своему хасранске. Критикуя, предлагаю, как говорится. А у тебя, о, да вы, да вы, да вы, это вот такое вот. вот моя... Чего я, чего я должен вам чего-то предлагать? Это вы все время лезете кому-то что-то предлагать. У меня есть моя страна, Украина. Я должен заниматься ней. Вы что, хотите, чтобы я в 2013 году... Я вам предлагаю один единственный вариант. Идите, ну, вы знаете, куда. Ну, а мы можем сказать... Э... Вот бабуля там, например, ругается. Мы говорим, бабуля, вот я, говорит, Извините, пожалуйста, пошел нахуй, а вы за мной идите, пожалуйста. Не, ну Путин, наверное, так и скажет вам когда-то, конечно. Же... Как с инвалидами, что ли, сказать. общаться? Что? Куда ну, же еще? Ты, ты что, Захворал? Кстати, сто... ну, сколько стоит у вас сейчас родить ребенка там? Стоит родить ребенка? Ну там же ж взятки же, наверное, надо дать, там врачу чтобы все нормально было там. Как там происходит? Или да. как в Швейцарии, приходишь, все чистенько, красиво там. Как там? Да, да мы, решим, мы решили... Мы решили приехать. Или как маршрутки, как обычно, случайно. У вас как маршрутки нам. А, а какие-то дотации при, при рождении ребенка дают? При рождении первого, по-моему, ничего же не дают. Второго при втором только дают. Первый, Первый без выигрыша получается, да, как бы. Его сразу усыпляют, короче. Давай сразу. Вы... А вы делаете сразу второго? Можно так? Между первым и вторым. А, а, а если рождается двойня, это западло тоже считается за одного, как бы, да? Или, или за какого дают деньги? Так, мальчик, ты, ты как бы извини, на тебя денег нет. А ты наш маленький хороший, тебе Путин выделил с, с нефтедолларов 3 копеечки тебе, чтобы ты не сдох, блин, в холодной России. Потому <мот> что тебе надо дорасти до 18 лет, чтобы мы тебя взяли в армию, отправили где-то умирать. От где-то либо от Украину, от в Украину, в Сирию, куда-то. Ты не плачешь? Не, я смеюсь. Мне, мне снится постоянно один и тот же сон. А то что-то мне кажется, ты плачешь иногда. Не, ребята, как-то я давно уже не плаю. Выплакал уже в слезы давно. От, от смеха, как смеялся над вашими успехами. Крымский мост ты что, как тебе, понравился? Да, э, знаешь, Кры... ты же как СССР же застал, да? Крым ты хоть поешь отдыхать? Я говорю, ТССР чуть-чуть застал, да? Помнишь, там пятилетка за 4 года, Крым, Крымский мост, давайте открыть. Приехал Путин, там все ему показали и быстро закрыли. Потому что, говорит, ну, он как бы есть, но машинам грузовым по нему ездить нельзя. Охеренный мост вообще. Ну, как это так тупо показуха? Открыли, почему в Америке нет такого? Так, мы открыли мост, но пока пешеходный, пока походите пешком Ну его нахер, блять, потому что мы стремаемся Потом на велосипедное движение перейдем Если не упадет ничего, не расшатается, то на скейтах можно будет Ну что это за дебилизм? Ну ты не считаешь, что как-то подозрительно открыли сейчас А через год только обещают, что можно будет грузовикам ездить Шеф, я желаю удачи тебе выздороветь Что я могу тебе пожелать? Выздороветь желаю тебе. Как-то -как у тебя не связанная речь вообще ну, с тем, что мы обсуждаем. Ты же про Крымский мост рассказывай, а тебе рассказываю, что, ну, что вы, от чего выздороветь? Сейчас камера онлайн, блядь. Все, что. Сейчас, наебать-то очень сложно. А вы вот вам, блядь, вы в ногу себе стрелите, но, сука, до обсирания будете, сука, говорить, что Россия хуевая, блядь. Ну, ну, чё, ну это ж правда, чего вы? Ну не ну, курите, не девушка, ну, не ну зачем вы это делаете? Ну реально, ну, подожди, кури. да подожди ты! Ты, ну посмотри, ну женщина твоя курит, ну это ж, ну капец, это ж все на ребенка. Ну, ну, ну действительно, ну шутки шутками, ну не дай бог. Ну блядь, что, за детей запереживал, что ли? Да я думаю, может хоть дети ваши родятся не такими уебками, как вы, и ну, вырастут а, блин, нормальными я людьми. Я переживал, шеф, ну, ты определись. Так ну не на кого-то же должна не быть надежда, надежда, на вас нету, потому что не ну, не я ты, ну, стар... ты, старый долбоё, понятно. Расси, Это, блядь, а тоже выросло при Путине, проси. понятно, тоже такая же самая, как и ты. Самолет Это капец. Не, ну, я знаете, хочу... как, как кто говорит, ваша, ваша дочка, что хотите, то и делайте. Хотите замуж выдавайте, хотите сами ебите. Ваш ребенок, блядь. Давай, героям а, слава. Воистину. Воистину воскрес. Давайте. Счастливо вам, свинорусы Это жесть вообще, ребята. Это жесть. Нет там надежды ни на старых русских, ни на новых, ни на. Ну. Вот, вот все, что нас может спасти. Это наша армия, ребята. Армия. На нашу армию помогаем. Обеспечиваем. Всем вот там, тем, кто пишет, что. От чего государство не покупает? Государство покупает. И, ребята, не надо дистанцироваться от государства. Запомните, что государство – это я и вы. Государство – это мы. Вы должны понимать, что все, что делается в государстве, делается за наши деньги. Поэтому у вас у нас два варианта из государства, то есть себе помогать. Это через налоги, когда мы хорошо работаем, хорошо зарабатываем и хорошо платим налоги. И через добровольные пожертвования, такие как собираем мы волонтеры. Можете другим волонтерам пожертвовать тем, кому вы доверяете. Но вы должны основное понимать, что Россия от нас не отцепится. Они будут нас убивать и потом лезть, целоваться, лезть к нам в душу. И будут постоянно пытаться втереться в доверие. Посмотрите на эту семейку. Вот посмотрите. Им на все плевать. Они, ну, они живут в своем мире. Им плевать вообще абсолютно. Для них это Кино по телевизору. Украинцы там наши смерти, наши убитые. Им плевать, им на себя плевать, на своего ребенка будущего. Ой, это ужасно просто. Чита, Блин, посмотрите, где это чита. Ну это вообще, ну, ну, кстати, вот эта чита. Она же даже пишется как чина. Буквально там одну букву поменяй, и вот тебе уже чина там будет. Будет уже все-таки Китай. Хулун, бу... Хулун Буир он там рядом с этим. Вот этим ху... хулуном Буиром и накроется эта их чита. Вот и карту видел э, китайскую, там где детям в школе показывают, что вот это как раз чита, она входит вот там временно утерянные э, китайские территории. Временно утерянные. Mm. вот такие пироги